Всем привет, друзья! В этом выпуске выехал в такой простой лес. Хочу построить ночлег. Интересно, сколько это займет времени. Ну и так, в целом, хочу посидеть возле костра, отдохнуть, подышать свежим воздухом, выпить чаю. В качестве источника тепла я буду использовать костер, конечно. Хочу сделать надью. Она делается из двух бревен. Бревна должны быть достаточно ровными по всей длине ствола. Ну и, конечно же, сухими. Вот я сейчас срублю вот эту осину. Она сухая и достаточно ровная. И уже с нее буду делать надью. Так, бревно для костра я распилил пополам и подготовил его. Выбрал вот такое вот место под корнем осины. И сейчас вот вбиваю колю для того, чтобы сделать, так скажем, укрытие от ветра. Сейчас вобью колю и поперечные жерди, и к ним уже самодельные досточки, для того, чтобы ветер с боков не задувал. Вот как раз таки это производство тех самых досточек, которые пойдут у нас на забор, который будет предотвращать вот попадание ветра с боков.
Так, зашил с обеих сторон досками. И сейчас время пообедать. Собираю свечу. То есть я уже ее разрубил на 4 куска равных. Выбрал середину. И вот осталось ее только разжечь. Ну и вот пока сейчас будет выгорать середина внутри свечи, пойду поработаю дальше. Просто хочу внутри этой свечи запечь мясо. Теперь прибиваю козырек. Козырек у меня сделан из 2 веток тройника. Я их связал между собой, для того, чтобы она получилась длинная. И вот к обеим сторонам забора прибиваю ее. И вот она как раз получилась полукругом. Ну а теперь на нее положу 3 прожилины, для того, чтобы усилить конструкцию. Ну а поверх этой конструкции я постелю полиэтилен, для того, чтобы уже не попадал снег, если он пойдет. Ну и также все равно тепло будет, идущее от костра, задерживаться в том месте, где я буду лежать. Итак, ночлег практически готов. Крыша над головой есть, осталось сделать только лежак. Но сейчас нужно сделать самое, наверное, главное. Это собрать источник тепла. С обратной стороны бревна, первого нижнего, сделаю вот такие вот зарубки, для того, чтобы оно не вращалось, то есть чтобы она лежала и не двигалась. Так, нижнее бревно установлено. Теперь нужно также немного выровнять поверхность и убрать кору, если она имеется. Так, на втором бревне также выровнял поверхность. Теперь осталось их соединить между собой и под них заложить растопочный материал. Также поверх ноги нужно установить 2 жерди. Они обязательно должны быть пружинистыми. И на них мы подвешиваем верхнее бревно, чтобы оно было немного в подвешенном состоянии.
Подкладываю брусочки под оба края ноги. Это для того, чтобы в центр заложить растопку. После того, как в центре будет заложена растопка, на месте этих жердей также будет растопка. Очень важно разжигать надью нужно по всей длине бревна. Итак, отверстия в свече еще маловато. Пойдем пока наденем мясо на шампур. Так, друзья, вот что получилось. Все приготовилось. Была на минут 20 у меня в этой свече. Единственное, вот сверху подгорел кусок и снизу. Надо было просто подольше подождать, пока это внутреннее отверстие выгорит еще сильнее. А так все хорошо. Так, доделываю лежак. И можно сказать, что ночлег практически готов. Останется только его застелить, попить чаю. Также это вот остались обрезки от того, что я делал забор, вон те досточки. Это вот ошметки, что оставалось. Ими я сейчас выложу просто стенку, чтобы, ну, дополнительно спину не дуло.
Итак, друзья, выводы. Потратил я на свою работу 5 часов. Пришел в 9 часов утра. Пока чаю попил. В общем, закончил я ее в 14:00. В том регионе, где я сейчас нахожусь, темнеет где-то в 17:30. То есть у меня еще есть где-то 2-3 часа светового дня поделать какие-то дела. По поводу костра, Надья. Лично я считаю, что вот именно в таком исполнении Надья эффективно будет обогревать примерно до минус 10 градусов, если на улице будет. Если ниже, то я бы, конечно, поставил другой костер. Единственным плюсом считаю, что не нужно подходить подбрасывать. Но опять же, ее хватает примерно часов на 8-10, ну и больше, может быть, у кого-то. Все зависит от объема бревна и его сухости. И опять же, как вы ее собрали, правильно или нет. Ну а в целом, все прекрасно. Желаю всем здоровья, всем добра. И увидимся в следующем выпуске. Пока.